Ну что же, всем привет, дорогие друзья, вы на канале на Easy Burst. Сегодня у нас обзор дешманского Бейблейда за 18 гривен, или же 36, ну где-то 40 рублей. Beyblade Archer Hercules от SB. Я вам в ролике, вот эта вот ссылочка в описании будет, где я говорю, где найти типа Beyblade за 50 рублей, типа есть они такие Beyblade 50 рублей. Я откупил Феникса от ТД. Тогда за 23 гривны, это где-то 50 рублей. А сегодня купил Геркулеса от СБшки за 18 гривен. Это 36. Нет, даже 40 рублей, извиняюсь. В общем, сейчас будем смотреть качество. В общем, вот такая коробочка. Коробку рассматривать не будем. Первое, что нам попадается, карабин. Вот, Made in China. У меня теперь есть красный карабин и синий. Красный от Фениксушки. Каждый завоз с моей марки, по-моему, каждые 1,5 недели. Я буду каждые 1,5 недели ходить, проверять, есть ли нормальные Бейблейды. Так, лента. Лента для запуска. Так, теперь это надо думать, это какая запускалка будет. Сейчас посмотрим. Да, это двухсторонняя запускалка. Вот пакетик с Бейблейдом. Вот, пакетик с Бейблейдом. Лаунчер, вот. Я думаю, будет хороший, вот если под ТДшки был. И последняя комплектующая, которая здесь есть, это вот эта ручка. В общем, сейчас я вот там соберу, беру вот эту штучку, ленту. Вот. Проверяем запускалочку. Это типа контроль качества, потом будет тест небольшой. Ух, она туго ходит. Но я думаю, хорошая будет запускалочка. Карабинчик тоже хороший. Ну как хороший? В плане СБшки он хорош. Так. Должны быть детали вот такие, как и в оригинале. Сейчас посмотрим на это. Вот сам пакетик с Бейблейдом. Вот Бейблейд. Это контроль качества. Это не плагиат Бейзона. Вот контроль качества. Так, вот. Вот такой. О, я уже вижу, что тут... Так, это надо посмотреть сейчас мне лично. Да, тут железка не такая, как должна быть. Так, и вот наклеечки. Ой. В общем, вот такие у нас комплектующие. Вот, комплектующие, вот. Да. Сам верхний слой. Он офигенный. Вот. Диск 11, как от Z Ахиллеса. А должен быть 13, как у Луинера. Но у меня есть такой от Луинера, но я не буду брать. И сам наконечник Геркулеса. Вот, тарелочка. Хороший. Ух, пружинка хорошая, мощная пружинка. Давайте проверим, как он собирается. Ох, хорошие чучки. Вот это Геркулес. Вот это я понимаю, мощь. А нет, чучки. Да вроде нормальные, такие хорошие. Их хорошо слышно. Наклеечки помятые. Но это простительно. Их клеить я, конечно же, не буду. Просто их положу. А вот сам Геркулес. И какой же обзор без тестов? Поскольку у него железка 11, сразим с Z Ахиллесом. Да, логика хорошая. Если у него такой же диск, сразим с другим ЖБ. Ну, ладно. Вот Ахиллес. Я думаю сразить с Фениксушкой. Вот Феникс. Грязный наконечник. Ну, ладно. Ну что ж, погнали тестить. Fuck the jokes. Ну что я могу сказать? Геркулес с легкостью
одолел Z Ахиллеса. Теперь посмотрим, как он будет справляться с Фениксушкой. Lately I've been sick of living and nobody knows how I'm really feeling. I always hated to smile, but the keyword is killing me hidden inside. I didn't sign up to be the hero, but I don't want to wind up a villain. I put my daughter to bed, then attempted to kill myself in the kitchen. В общем, вы сейчас все видели, Геркулес слишком имбовый, ему ничего не наносят, он побеждает всех практически. Фениксу снесли 1 щелчок, Ахиллесу снесли 0 щелчков, но все равно он проиграл, так же как и Феникс. В общем, Геркулес топ, переходим к итогам. Ну вот, собственно, итоги. За 18 гривен вот этот Beyblade шикарный. Также запускалка тоже топовая, но я думаю, что это ненадолго. Ну, в общем, если вам понравилось это видео, то поставьте лайк хотя бы за Геркулеса за 18 гривен. С вами был я, Нейзи Бёрст. Всем удачи, всем пока.